привет! Сегодня мы будем обзор делать на чайник. И сейчас мы его вскроем. У меня папа купил его в карусели за 500 рублей. Самый новый чайник. У меня никогда такого не было. Он называется Аппетит. И сейчас мы его вскроем. Это у нас инструкция видно. Так, нет, это не инструкция. Но это не интересно. А вот и сам чайник. А вот и инструкция. Вот. Смотрите, интересно. И пакет. Пакет нам не нужен. Вот коробка. И вот сам чайник. Сейчас, конечно, там ничего. Даже фирма нарисована. Вот пространство. Вот так оно открывается. Ручка тут тоже двигается. Кто говорил, что она не двигается? И вот чайник-то весь. Ну, на этом мы заканчиваем. Всем пока, до следующего видео через месяц или дальше через